Сезон строительства и ремонтов в самом разгаре. В Сибае идут дорожные работы. Кого не волнует проблема окружающей среды и более того, кто наносит урон экологии. Подробности в сюжете наших корреспондентов. Теперь об этом и другом более подробно в эфире городского телевидения. Выпуск новостей в студии Наиля Ахмедшина. Здравствуйте. Лето – время активного строительства и больших ремонтов. В теплое время как никогда актуально ремонтировать дорожные покрытия. На очередном участке масштабных работ побывали наши корреспонденты. Вот уже несколько дней автолюбителям приходится объезжать участок дороги по переулку Интернациональный. Здесь началось долгожданное асфальтирование дорожного полотна. Значительная часть дороги уже готова. Нынешнее лето не очень радует сухой теплой погодой, и это создает дополнительные сложности в работе по благоустройству территорий. Но тем не менее, как утверждают дорожники, то, что запланировано, будет выполнено. А по плану на этот сезон сплошное асфальтирование вместе с переулком Интернациональный, также на улицах Чайковского, Булякова, Пархоменко, Кусимова, Матросова, Горной, Коммунистической, Братьев Кашириных, Учалинской, Пролетарской. Среди готовых дорог улица Клары Цеткин. Новое асфальтное полотно уложено порядка 700 метров. По ровной дороге проехать одно удовольствие, признаются автолюбители. Кстати, в городе на сегодня реализуется несколько программ, направленных на создание комфортных условий. Параллельно ведется ремонт внутридомовых территорий, проводится отсыпка дорог. На благоустройство задействованы как федеральные и региональные, так и муниципальные средства. Есть и неравнодушные жители города, готовые безвозмездно оказывать помощь. К примеру, тупик на улице Клары Цеткин полностью обновляется на средства ряда предпринимателей. Были на приеме жители с тупика Клара Цеткин, тоже говорят, ну прекрасно, на Клара Цеткин сделается новый капитальный ремонт асфальта. Вот мы столько лет нашему городу, вот, не было не отсыпано там, тупичок такой небольшой, что живут одни пенсионеры. И проблема осенью, весной, значит, обратились к главе администрации, глава позвонил тут же мне, он езжает, оцени эту ситуацию. Мне нужно ваше заключение. Мы тут же выехали со специалистами, посмотрели, встретились с предпринимателями. Причем предприниматели, знаете, вот так можно громко сказано, люди очень неравнодушные в нашем городе, а их, кстати, достаточно много. Это Панафедин Геннадий Петрович, Ишмухаметов Алмаз Рамилевич и Исаков Роман Николаевич. Они камазисты, мы им предложили, давайте вот поработайте, все-таки вот, ну, наш город, в чем все трое сибайские парни, давайте поможем людям. Они с удовольствием на это откликнулись, вот сегодня безвозмездно они занимаются данной работой. Мы опять сделали корыто, поставили грейдер, значит, помогаем им погрузкой дресвы. Значит, ну вот эта работа как таковая, она есть. Данил Алибаев, Айгуль Хамитова, Олег Кадров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. В Сибае в одном из поселков разгорается односторонняя война. Жители выступают против соседа, который, по их словам, чуть ли не ежедневно сливает какие-то зловонные отходы прямо на улицу. Самое интересное, что вредитель даже не собирается идти на мировую, а просто игнорирует всех и вся и продолжает загрязнять окружающую территорию. На месте побывали мои коллеги. Грязная во всех смыслах история, по словам соседей, длится уже больше 9 месяцев. Новая уютная улица Аргаишская по вине одного из жителей постепенно превращается в общественную уборную. Я 7 марта обратился с заявлением в ЖКХ города администрации Сибай с вопросом, то есть с проблемой, можно сказать, что в течение 9 месяцев мой сосед по улице Аргаишской, 37, не откачивает свою выгребную яму и в результате переполняется и выливается на проезжую часть и в сторону моего огорода, получается. Да? Потом я решил написать заявление, рассмотрели, приехали, проверили, посмотрели, сказали, нарушений нет. Через месяц я написал повторно, обратился непосредственно к Маликову, рассказал всю ситуацию и направили повторную комиссию. Это было через месяц, грубо. Потом приезжали экологи, да, подходили к нему, соседу, с этим вопросом. Он на это как ответил, что эта вода сливается, не доходит до тебя, уходит в землю. Не переживай. Пытался откачивать насосом прямо на дорогу. Подходили, говорили, что не положено, замечания делали. Он на это отреагировал грубо. И
прекратил общаться. Неоднократные обращения в разные инстанции желаемого результата не принесли. Грязный ручеек как тек, так и течет, охватывая с каждым днем еще большие территории. Жители улицы поражены тем, что даже в год экологии воздействовать на нарушителя сразу нескольких федеральных законов практически невозможно. Но крайне возмущенные соседи намерены идти до конца и уверены, что рано или поздно понесет заслуженное наказание за причиненный урон экологии. Мы хотим написать заявление, коллективное заявление, обратиться к главе администрации, обратиться в социальную педстанцию, прокуратуру в крайнем случае, уже если человек не понимает. Ну, это дело мы так не оставим. Для разбирательства целая делегация идет к дому, из-под которого бьет черный источник. Только вот в коттедже их никто не ждет. По словам очевидцев, на самом деле хозяин дома, но не считает должным открыть ворота ни соседям, ни представителям территориального комитета Министерства экологии. В Сибайский комитет Минэкологии РБ поступило перенаправленное обращение с ЖКХ по факту слива хозяйственно-бытовых стоков по улице Аргаяшская. При выезде на место данный факт подтвердился. Данный гражданин двери не открывает, заборы. В рамках проведения административного расследования было направлено ему представление об устранении данного нарушения. Данное нарушение не устранено, ему направлено уведомление о составлении протокола по факту нарушения природоохранного законодательства. Это по статье 8.2 КоАП РФ. Вот они, черные реки, зловонные берега. Хорошо заметны на видео. Только вот аромат, который периодически витает на улице, никакая съемка не передаст. Беда еще в том, что дом находится на возвышенности. Все отходы в любом случае стекают вниз по улице. Соседи, если виновник увидит сюжет, хотят посоветовать ему периодически откачивать яму, как это делает весь поселок. Давид Фадеев, Айгуль Хамитова, Али Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ. Важный шаг в жизни каждого человека – это покупка собственной недвижимости. Приобретение квартиры способно кардинально изменить социальное положение, позволив почувствовать себя абсолютно самостоятельной личностью. Каждый человек старается выбрать квартиру, которая находится в престижном районе, где развита инфраструктура и при этом красивый вид из окна. Поистине правильным решением в любом случае будет купить квартиру в новопостроенном доме, который еще не сдан в эксплуатацию. К тому же квартира в новостройке имеет ряд неоспоримых преимуществ перед вторичным жильем. Именно такое жилье предлагает общество «Единый центр услуг» в городе Баймак. Подробности далее. Современный дом вместо старой двухэтажки. Бывшие жильцы дома по улице Мира 6 сегодня не узнают свои родные стены. Дом реконструирован настолько, что обновилось все, кроме стен и фундамента. Сегодня здесь 23 одно-, двух- и трехкомнатных квартиры. Часть из них уже обживаются новыми собственниками, которые, надо сказать, довольны покупкой. Я до этого жила на Мира 9, квартира 11, там у нас уже жилье действительно ветхое, там все ни окон, ни дверей, мы там до сих пор проживаем и мечтали о новой квартире. Вот сейчас я, пересмотрев все квартиры в Сибае, в Баймаке, все квартиры пересмотрела, но мне понравилось вот здесь на Мира 6А, вот 4-ю квартиру я получаю, и цены приемлемые для меня, для пенсионера. И плюсов очень много здесь. Шумоизоляция, канализация, трубы, это отопление все новое, полы деревянные, вообще все мне нравится. Натяжные потолки нравятся, что в других квартирах, которые я смотрела, старых нету. Дом расположен в центре города. Недалеко школы, больница, магазины, вокзал и другие социальные объекты. Новое жилье прошло государственную экспертизу научно-исследовательского института Уфы, после которой ему выдано заключение о соответствии всем правилам и требованиям строительных норм. Свидетельства на собственность уже получены, и квартиры стоят на кадастровом учете. Стоит отметить, что застройщик жилья участвует в программе закупки квартир администрации Баймакского района по многим целевым программам, в том числе по программе переселения из ветхого жилья, программе получения квартир для детей-сирот, программе получения квартир молодым семьям. Как говорится, застройщик надежный, и это, пожалуй, одно из немаловажных условий при покупке квартиры. Давид Фадеев, Айгуль Хамитова, Любовь Карпова, Радмир Исингулов, телекомпания СТВ.
На этом все. Сразу после выпуска смотрите новости наших коллег Уральской горно-металлургической компании. В студии работал Наиля Ахмедшина. Всего доброго и до встречи в эфире.